меня зовут Анастасия Вест, и сегодня со мной лагает. Как всегда, как я только начинаю запись, мне все время начинает лагать. Закон природы. Да, итак, сейчас мы, короче, на одном замечательном сервере находимся. Здесь... Может, ты шлем снимешь? Снимешь? Ну, это у тебя так некрасиво, у меня все нормально. У меня хорошие, красивые текстуры. Название текстуры я оставлю в описании. IP этого сервера я оставлю в описании. Как бы все в описании. Я поджидаю вечер. Как бы вот. Может быть, здесь будет все ускорить и нет? Я в доме. Кто его знает? Это наш домик. Что? Ну, вот этот домик я показываю. Это Настина лошадь, и вот это Настина лошадь. Это моя лошадь и Да. общий ослик. Здесь зелье. Ну, вообще, по идее, Карина нослик, но общий. Ой. Ой, овца заспавнилась. Давай, давай, убей ее. Убей ее. Я специально ждала. Это маленькая кухня. Да бей ты ее, блин. Я самой... Стоп, у меня же есть лазурит. Карина, блин. Что? Принеси мне, пожалуйста, лазурита. Зачем? Я хочу овцу покрасить, чтобы ее убить. А, ну да, это И будет закон. красивый синий ковер. Сейчас, я знаю, какого лазурита принести. Не надо мне светить этого вот меню. Да, я покрашу. Хо. Я, кстати, звуки, наверное, немножко потише сделаю. Ну да, я тоже, это у меня вообще не будет слышно. Настя, Вот все потихоньку. Что? это меню было. Это меню. Блин, ты вообще у меня в стекле. Потому смотришь видео, ты реально в стекле. И вот это вот. Ой, у меня еще одно. Ой, держи. Синяя шерсть. Как ты лагает. Ух ты, алмазы. Ой, кто-то убил овечку. Все мои... Это я убила. Все мои текстуры знают. Это я... Я тебе дала шерсть. Все мои текстуры знают, так что рассказывать тут нечего. Почему все знают? Вдруг не знают. А, ну ладно, знаю, да. У меня... Я же вот, так тебе говорила. в принципе, да. Вот. Как бы, в принципе, можно уже сделать как коврик. Вот. Что ты на меня смотришь? Кстати, там у меня есть текстура вышла. Вышла, так сказать, погулять. Что ты на меня смотришь? Ты хочешь... Ты, Карин, у тебя нет косточки, допустим, там? Нет, пошли на ход. Сейчас. Ой, Покормлю собачек. Ну как же их покормить? И Бенди зовут. Да, Бенди? Да тебя сердечко не идут. А, вот сидит. Все, хом. Ищем команду. Да, назад. так. Так, тут вот как бы наш дом у меня с моими текстурами, вот. Я вам сейчас один прикольчик покажу. Вот, дом, да, красивый, да. Вот, там, кстати, конюшня, сейчас все покажу. Вот здесь вот конюшня, моя лошадка, Каринина лошадка, общий ослик. Настя, вот этот сундук сюда слаживаем броньку. Да, как хорошо. красивенько. Здесь у нас мини-кухня, здесь у нас как бы вот кровать и прикол. Балкон выходит на красивую каменную стенку. Кстати, нам этот дом продали за бесплатно, так что здесь можно еще суицидничать. Ну, Ладно. за бесплатно, потому что мы девочки. Ой, девочки, хороший аргумент. Я так не понимаю, почему нет дополнительные сердечки. У меня вот вопрос такой, почему? Это потому что когда паркур проходишь, тебе дается. Я вот кучу раз проходила. А, и что ли, навсегда? Да. У меня... Офигенно, я не знала. Серьезно. У меня 2 стопочки. Настя, вот здесь броньку сложи ненужную и всякие вещички там. А, Карина, как вызывать дополнительное меню? Не знаю. А тебе надо? Да, я сейчас просто хочу потратить, чтобы сделать синюю шерсть. А, у тебя есть? Откуда? У меня еще 3 штуки. Ну, точнее 4. Там еще в эндер-сундуке. Я запасливая. А, вот верстак, он так сливается прям у меня с моими текстурами. Так что да, у меня есть синие Это коврики. наш холодильник. Вот, здесь всякие штуки, это... Всякая еда, не всякие штуки, кстати. еда. Вверху типа у нас мясо? Нет, вверху должно быть, по идее, мясо. Я внизу. А что у нас еще это? Где у нас кожа будет храниться? Настя, это мясо бенчика. Ага. Я кожу, короче, скидываю в нижний сундук, Ой. и блоки всякие ненужные. Кстати, эту броньку я выбила с скелета. Вот. Я вот думаю, как здесь лучше сделать. Может, снаружи лучше сделать Настя, коврик? знаешь, как можно Типа сделать? welcome, знаешь, типа такой вот ковер такой. Welcome. Туха. А здесь у меня 3 коврика всего лишь, так что здесь ничего не Кстати, будет. дом мой, могу распоряжаться я им. Ну да. Куда ты убрала? Поставь обратно. Карина.
Ну так некрасиво, снаружи надо. Смотри, заходи внутрь. Ну так некрасиво. Ну ладно. А вверху у Зачем меня еще снаружи? 3 синеньких. Я хочу Знаешь, где-то их... потом приходить и вытирать ножки. Кстати, здесь можно сидеть... да. Здесь можно сидеть на ступеньках, кстати. Да. Вот, смотрите. Так что здесь... Карин, сделай, пожалуйста, забор. Я хочу здесь сделать Подожди. стол такой. Блин, вот я только что это правда когда продемонстрировала. Правда, когда ты садишься, на тебя падает стрела. Да. Вот здесь у нас такая кровать кошерненькая, такая с 3 кроватками. Так, есть лук, кстати, я его со скелета выбила, по-моему. Да, я Вот его он, вот здесь вот он. Ой, а откуда такое реально? Это мое. А откуда у тебя, Анастасия, джиджи лук был? То есть мой и твой? Не знаю. Это я потому что с этого сундука выложила. Серьезно? Да. Что за... Что... Люблю этот сервер. Хотела еще кое-что глянуть. Тут еще такие прикольчики был. Забыл дома парашют, например, вот он. Да. Так мне реально очень тоже То нравится. есть возьми центр сундука все и перенесем туда. Потому что... Блин, я забыла реально все взять. Спавн. Как бы, ну, лагает немножко. Вот, такой вот спавн, но без текстуры. Мои алмазные ботиночки, в которых я паркурила. Обожаю их. У меня, кажется, был лазурит. Все просто мастер. Хом. Что у нас? Карина, блин, разложи это все красиво. Я разлаживаю. Да, особенно в этом сундуке. Ну подожди, ну я же... Давай сделаем камин. Слушай, месяцкий камень. Настя, давай ты будешь делать камин, а я тут пока что разлаживаю. Все красиво. Я занимаюсь этим сундуком, я же все буду перелаживать. Почти как это делается. А как делается этот раздатчик? В смысле? Раздатчик как делается? Зачем? Нет, выбрасыватель. Зачем он тебе? Ты смотрела Моню? А. Чё, ты серьезно? А что, Ты зачем? Моню не смотрела? Нет, что? А, там же фаербол, у нас же их нет. Ладно, потом как-нибудь с Гастом посоревнуемся. Вот. Где у нас будет камин торчать? Зачем с Гастом, если нам нужна слизь? Ой, не слизь, а как фаербол делается? Из чего? По-моему, из чего он, типа, вкрытие? Это месяцкий камень, вот он. Как бы где у нас будет камин? На первом этаже, да? По-любому. Нет, на втором. Серьезно? Мы будем греться. Карин, если мы здесь вот ломаем, то там внизу тоже разломаем. А, да. Так что Ну на так первом как тут, этаже. вот, нет. Сейчас я маленький дом. освобожу место. Как бы сундуки, они только здесь, наверное, вот на этой стороне будут. А здесь будет камин и т.д. И туда, и туда. Кстати, все разложить сюда, скинуть надо. Я все Ну, Настя, не скидывай туда, плиз. Я только нужное скидываю. Кстати, сюда надо всё засунуть. У меня есть праздничный кекс, золотое яблоко. Ну, так понимаю. И откуда-то рыба, кстати. Карта. Да. Я, кстати, карту помню. Настя, а вот сюда все руды скинь, пожалуйста. Все руды куда? Вот Наверх? Да. У меня ничего нет. А вот она в этом сундуке. То есть тоже, у нас 45 кожи. Вот. Вот, тут как у мне нас... кто-то хочет ТПшнуться. Давайте, он на видео попадет. Чувак, ты попал на видео. Помнишь, как мы всех троллили? Где он? Где он? Карина, закрываем все двери. Мне кажется, это админ был, нет? Черт. Кажется, все так поскидываем мне. Чувак, ты попал на видео. Я не знаю, я его не вижу. Да вот он такой. Кто у меня книжка вообще? А, все, мы уж по школе там шлялись. Ахаха. Ахаха. Да чё ты смеешься? Ты правда не вот дверь открыта. А я его не вижу, серьезно. Реально? Да. На видео меня увидишь. Он попал на видео. Ахаха такой, да? А, вот все, вижу. Тьфу. Забираю этот сундук и перетаскиваю его вот на эту сторону, короче. Я отсюда сейчас все заберу. И выложи все такие вот. Карина! Отдай сундук. А, вот все, я забрала. Блин, я же еще не все взяла. Я же сказала, сейчас все возьму. Сейчас, а вверх всякие блоки. Блоки? Да. Ну и вот такие вот штуки. Какие? Полублоки? Ну, и строить. А куда книжки там кидать? Там карты, перо, книжки. Вот сюда. Кости, у меня были кости. А здесь под камин, да?
Камин, значит. У нас здесь стекло, как бы, камин. А, черт. А, черт. Тем более здесь дерево. Мне нужно, кстати, взять булыжника. Это очень легко делать. Настя, давай я сделаю основу. Основу? Карин здесь вот как бы сзади сгорит. Не сгорит, если сделать так. Смотри. Ну да. Там стекло! Ну и что? Нам же делали такой вид сделать. О, Господи Иисусе! А, зато с моими почти не видно, если близко так типа, подойти. Почти не видно реально. Я же через стекло типа там не видно у меня. Красиво кавер, чтобы ноги вытирать. Вот такой, и пошел. Ну да. И железное дело, там железный путь. Это ты там выкопай. Железный прутья, говоришь, сделай. Ага. Брат, не ходи туда, там плохо. Уйди! Спасибо. Карин, обломись. Там еще место есть. Где? Вот. Ну что, я знаю. Ладно, давай ставь железные прутья. Так вот. Подожди, я их делаю. Ну делай. Сейчас. Скинуть надо. Не сюда. За что я ошибаюсь? Мама, у тебя там что-то кварчит. Сделала. Теперь нам нужна зажигалка. У меня не было кремния. Нам нужно в автошахту. Или там нет кремния? Блин. А давай админа попросим. Или вот этого чувака, который здесь был. Типа, чувак... Пошли в магазин. Точно, купи в магазин. Чувак, дай кремния. Ладно, иди в магазин. Ладно, я магазин. Каришка, а может будешь кушать? Так. Что тебе дать, чувак? Мне нечего тебе дать. Ну ладно, мне не жалко одного меча тебе дать. Шучу. Я тебе дам карту. Дай тебе карту, чувак, смотри, что у меня есть. Забирай. Блин. Скул. Да, Карина мастер, она с собой лазурит не взяла. Я шоп не могу найти. Я ему карту дала. Я добрая. Дала ребенку игрушечку, да? Кстати, да, давай ему, правильно. Седло туда засунем. Что здесь кожа? Забирай, давай, брат. Точно помните, это карты валялись, нет? Давай ему... Нет, книжки мы ему давать не будем. Это... Ладно, я пойду в магазин. Или ты? Тихо, главное, чтобы он не убил наших. Потому что двери надо за собой закрывать. Да, надо закрыть. Не отдавай, Настя, отойди, иначе карты отдадутся. Выкинь ему. Зачем? Откуда мне такая карта? Тебе. Отдай ему. Отдаю я там стояла, вообще-то магазин хотела. Это тебе. Нам это не надо. Я так, знаешь, блин, читер такой, сейчас такая. Пш, такая на второй этаж. Все, меня здесь нет, меня сюда ничего не кинет. Так, телепорты, грибной остров, покупка дома, мобарена, автошахта, ПВП, помощь игрокам, пешки джунгли, спаун, зима, тайга. Давайте пойдем на спаун. И оттуда уже Фу, некрасивый. Да, Настя. Магазин вещей, современный городок, зимний каток. Так, магазин вещей, это золотой блок. Да? Да. Подожди, я... Твою мать. О, у меня гравий тут. Я гравий куплю. Гравий? Ну да, купи гравий. Все, Настя, нет? пошли. Я просто именно... Ой, смотри, конячка, смотри. Настя, пошли, я... Подожди, я хочу ее приручить. Ну, что так возит? Ну ладно, я пошла. У меня есть конячка, знала, что нам нужно. Может, здесь кремень есть, типа? Или типа его нет? Я уже гравий купила, Настя. Здесь, типа, можно у жителей купить? Нет, нельзя. Настя, я уже гравий купила, все. Ну ладно. Пошли на второй этаж все разрушать. 8 кусочков мне сразу удалось. Мне своих денег не жалко, не знаю. Блин, не туда. Блин.
Мне что-то гравий не хочет даваться. Не гравий, а кремень. Да. Мне такой он странный выглядит. Не, у меня нормально. Ну, чувак, иди отсюда. Пошли на балконе разрушать. Давай, давай, давай. Не. Все, я на балконе разрушаю. Все, не мешать. Ты как бы в нем стоишь. Все, ставь, я тоже буду помогать. Ты ставишь, я разрушаю. То наоборот. Но хотя бы один кремень. Ну, в принципе, нам и нужен один кремень. Кремень! Карина, закрывай двери. Нужно железо, железо, железо. У меня железка, Настя, дай. Дай. Я хочу сделать. Ну, плиз. Ну, Карин, ты всегда все делаешь. У меня есть кремень. У меня есть... А, кстати, сделай. Тоже зажигалку. Я тоже вообще зажгла. Ура, камин! Туда можно скидывать всякие вещи и сгореть там к чертям. Я не жестока, я нормально. Самокритична. А, не туда зажигалку. Положи тут тоже. Моя зажигалка здесь, поэтому положи ее, пожалуйста. Ай-рай-рай-рай-рай-рай-рай-рай. Как бы, в принципе, можно еще вот так вот сделать. Сейчас, подожди. Я хочу красивенько здесь по фэншую сделать. Подождите. Не спрашивай, зачем мне это. Чтоб ты сама раз это... Ну, отойди, пожалуйста. Отошла. О, камин по фэншую, слушай. Ну что ты делаешь? Он хочет выйти, выходи. Настя, Да уйди ты. А детский камень. А, вот он. Иди. Вали. Настя, поставь там, пожалуйста. А, еще? Не надо, зачем ты это сделала? Я не поняла. Я говорила про камешек. Какой? А, обычный. А где? А, вот. Куда ставить? Здесь. А хотя там тоже разрушенность. Карина, блин, ты определись. Ну ты сделала побольше. Вот, поэтому так. Сейчас, подожди. Нет, тут немножко проблемы технические. Небольшие. Ставь адский камень. Как раз у меня их было 4. Карина! Вверху разломай. Спасибо. Поздно. Ставь давай быстрее. Да у меня нету. Там, в сундуке давай. Где? В сундуке, в блоках. О, 14. Ой, это твоя В принципе, зажигалка. моя серия скоро будет заканчиваться, потому что у меня заканчивается память на компе. Ух ты, вот так вот или лучше с прутьями? Прутья. Прутья. Подожди, отойди, Настя, пожалуйста. Ты мне мешаешься. А, Господи Иисус. Прутья некрасивые какие-то у нас. Здесь теперь можно жарить еду. Да. А слушай, здесь можем еще такую штуку проделать, типа она такая вытекает, и там типа туда еду бросаешь, она жарится и вытекает через воду. К нам, жареная. Да не, лучше просто так подержать над это самое, смотри, сейчас. Кстати, а, тьфу, лагает, серьезно, так еще. Подожди, мне вот чисто интересно. Да что ж я не туда все время ложу? Сгорела? Да. Она же говорит, такую водичку такую вы допустил. Ой, Смотри, она мне вернулась. серьезно? Смотри, сейчас, тихо, прутья разрушу. Мне не нравится наш кабин. Давай здесь вообще на втором этаже здесь будем спать. Смотри, прикольно так. Не, тихо, я просто хочу сейчас прутья уничтожу. Прутья, уничтожайтесь. У нас так много всякой еды. Ну что ты сделала? Ну надо так, подожди. Нам, кстати, еще нужно ведро сделать. Не сгорело все-таки. Я пока сделаю ведро. Ой-ой-ой. Не зря я собралась сделать ведро. Отойди от меня, женщина. Ой, ну кто меня откинул?
Зачем взяла с собой говядину? А? Зачем я взяла с собой говядину? Кто его знает? А где вода здесь? Только фонтан, да? Здесь уже темно. Ладно, я пошла к фонтану. Я с тобой. Как Так, хочешь. а может закончим серию возле нашего камина? Закончим серию возле нашего камина, только я хочу за водой сначала сходить. О, ну, нельзя! Блин, нельзя на эту территорию брать. Ну ладно, на такой обломной Настя, минуте. Димас обнаружил у себя здоровый кляп в порту. Кого-кого? Ему теперь трудно разговаривать. В чат посмотри прикольчики опять новые. Ну, поняла. А кому стало? Там что там? Дима, какого-то ничего. Так, ну ладно. Главное не сгореть. Господи. Вот так вот. Подожди, стой. Ща, Да, подожди. конечно, компьютер просит перезагрузки. Ну, да, как бы. Сейчас, подожди, найду F9. Вот, нашла. И что ж, на этой ноте мы заканчиваем. С вами была Анастасия Уэст и Карина Мяу. всем пока-пока. Пока.